Однажды на свет появилась маленькая клякса. Она этому очень обрадовалась. Вокруг было так много интересного, что она решила все посмотреть, обо всем узнать и найти друзей. Но, к сожалению, все вокруг так торопились, что никто не замечал маленькой кляксы. Ну как тут найти друга, когда все вокруг спешат? С грустью подумала она. На солнечной лужайке клякса увидела букашек. Они играли, и им было весело. Кляксе захотелось с ними подружиться, но букашки не приняли ее. Дружно посмеялись над ней, ведь она так сильно отличалась от всех. Клякса обиделась и ушла. Ей было очень грустно, а когда она увидела свое отражение, то и вовсе расстроилась. Не зря букашки смеялись надо мной. Я такая страшилка. Немного погрустив, она подумала: ну и ладно, если никто не хочет со мной дружить, буду врединой. Так она решила и отправилась на поиски приключений. Спустя какое-то время клякса очутилась в детском парке. На площадке было много малышей, и шалить было весело. Но почему-то никому, кроме кляксы, это не понравилось. Кляксу выгнали с детской площадки, и ей опять стало грустно. Одиноко брела она, сама не зная куда. Новое приключение ждало ее за приоткрытой дверью. На коврике мирно спал щенок, и клякса решила его перекрасить. В зеленый цвет куда веселее, подумала она, и взялась за дело. Но щенку это не понравилось. Гав, гав, возмущался он. Пришлось спасаться бегством. На столе стояла чашка. Под ней клякса и спряталась. Вдруг она услышала крик: «Спасите! Помогите!» За испуганной капелькой гнался тот самый зеленый пес. Щенок с громким лаем прыгал вокруг стола, но достать их так и не смог. Вскоре он убежал. «Спасибо, ты мой спаситель!» – поблагодарила капелька кляксу. «Как тебя зовут?» «Я Клякса. Хочу найти друзей, но никто не хочет дружить с такой страшилкой. А я Капелька, спустилась с неба. Я буду с тобой дружить. Я ищу седьмой ветер. Только он может поднять высоко-высоко, туда, откуда видно всю красоту земли. Хочешь пойти со мной?» «Конечно!» – обрадовалась Клякса. Клякса и Капелька вместе отправились на поиски воздушного потока, который назывался седьмым ветром. Только он поднимал капельки высоко вверх, туда, где скапливались дождевые тучи.
тех пор капельки никогда не расставались. Летом падали они на землю теплым дождем, а потом в поисках седьмого ветра они путешествовали и помогали тем, кто попал в беду. Клякса поняла, что внутренняя красота важнее внешней. И если ты отзывчивый и добрый, то у тебя всегда будут друзья.